Всем здравствуйте. Всем здрасте. С вами я, Максим, и сегодня мы с вами будем играть Farming Simulator, вернее Farm. Ферма, короче. Видео у меня почему-то выходит только на 2 минуты. Это очень странно. Кстати, я заметил, что меня лучше слышно, даже когда когда играю с друзьями, меня даже хуже слышно, чем тут. Я не знаю, почему это так относится. Ну ладно. Сейчас, секундочку, снова. У меня вот как раз таки выросла морковка. Здесь почему-то только серебряная все. Но все равно она дает много. Я, наверное, сразу начну с какого-нибудь дорогого. Ну, вот, например, возьму на все деньги это и, ну, вот одну. Давайте мы посадим вот тут, вот так вот. И вот тут вот, например. И теперь это все польем. Здесь полить нельзя, почему? Вода кончилась. А где тут колодец? Вон он. Вот и все. Я не спрашивайте, откуда я все знаю. Я смотрел тут. Кстати, лук нельзя. Почему полить? Может, полить тоже. Так. Извиняюсь, я сейчас снова с вами. Как я понял, тыква она долго растет. Так, что тут у нас? Тут у нас курятник, как я понял, да? Я пока что ничего об этой игре не знаю, вообще ни капельки. Оказывается, у меня есть дом. Понял. Можно выйти, пожалуйста. Ой, что с икрой? Нифига она долго растет. Ладно, я куплю 7, пшеницы немного. Пускай она еще растет. Я как понял, тут надо начинать не с таких больших вот масштабов, а с маленьких вот с пшеницы, например. Вот пшеница, она быстро растет, потому что это вот видите, она как быстро растет. А еще попадается золотая, которая дорогая. Только здесь она что-то не попадается, мне это не нравится. Ну и вот, я снова с вами. Я отходил по делам. Для вас это прошла 1 секунда, для меня целых 3 часа. Я перезашел, у меня все сохранилось, лук вроде вырос. Да, он вырос. Еще стоп, если я сейчас сейчас нельзя. Смотрите, как они продумали то все. Так вот тут сразу полить можно. Только уже вода кончится, надо сразу пойти в воду налить. Вот и все. Тут, оказывается, бег есть. Я не знаю, что тут есть бег. Можно не золотую? Нет, жалко. Так, давайте сейчас это все продадим. Ну и в итоге мне вот хватает на папкин. И давайте сюда посадим. Это полить нельзя, потому что здесь уже полито. Сейчас здрасте, я снова вернулся. Я, короче, узнал про проблему этой программы, бесплатную программу. Я, конечно, извиняюсь, что играю на бесплатной, но скоро она будет у меня платная. Я как понял, она идет 2 минуты максимум. И я просил одну фишку, я могу снимать сразу 10 минут. Так, убрать. Как-то убрать, уберись. Так, ладно. У меня выросла эта тыква. Сколько она мне дает?
Неплохо она мне так дает, кстати. Ну что, давайте закупимся. Кучу семечек этих. И чуть-чуть вот. Так, и раз, два. О, как раз таки ровно. Перфекционист рад. Сейчас мы все засадим здесь быстренько. Я как понял, тут, ну, на штук 50. Хотя нет, побольше. Так, и теперь вот таких вот. И осталась одна, и как всегда перфекционист не рад. Пускай это все выращивается. Так. Так, всем снова здрасте, я вернулся. Кстати, можете оценить мой скин, я не знаю как, просто опишите его. Честно, мне он нравится, а я не знаю как вам. Почему это не работает? Почему оно не растет? Тут что, прям все поливать надо, что ли? Да ну нет, ну я не верю. Кстати, я сейчас буду на первом месте. Потому что все вышли, не знаю почему. Так. Ну или так растет только. Ну ладно. Так, это соберем, это не золотая, мне пофиг. Так, давай. Кот, не мяукай. Мне дали одну золотую морковку, представляете? Так, одна серебряная. Короче, это по подобию Исланда штука. Кстати, если вам интересно, что такое Исланд, я вам покажу. Так. Давайте посмотрим, сколько дает нам золотая одна морковка. 52, обычные 28, серебряные 40, эти 12. Неужели у меня будет первый косарь? Так, хоть. Нет. Первого косаря не будет. Всем здравствуйте. Я снова вернулся, и я вот такую вот сумму уже набил. Так, ну, давайте что ли начнем с лука, не знаю. Ну, потому что так будет лучше именно по моим деньгам. Купил я всего 44 штуки. Тоже неплохо. И давайте. Мы сейчас это все посадим. Кстати, нет, сюда можно. Это я просто далеко от... Ну все, по сути, вот оно все начинает расти. Так. Извиняюсь, я просто приболел. То, что у меня пониженный голос. Видео будут выходить почаще, потому что сейчас никуда не надо. Сейчас праздники, кстати, всем с 23 февраля. Так. Так. Вот у меня тут почти все выросло. Я сейчас... Так, я вернулся. Вот у меня почти весь лук вырос. Кстати, тут оказывается еще что-то вон там можно. Вот смотрите. Какие-то инструменты. Удочка. Что это вообще такое? Ну все понятно, все за Roblox. Максим 2, ну да, я полить не буду, хотя это уже и так было. Так, это кустик, Так, это плохо, а это очень хорошо. Ягода какая-то. Давайте ее продадим. Ну, я как понял, они мало дают. О, у меня весь лук вырос. Так, один золотой лук. Си2 золотых и один Си2. Короче, золотые хотя бы есть теперь. Так, я вернулся. Вот, я сейчас вот продам хороший лук. И, ну, продам такой обычный лук. В принципе, он неплохо все равно дает. И теперь мы будем перепрогружаться в новую эру. Называется Pumpkin Seeds.
Но есть один минус. У меня почти закончилась вся территория, ее надо поливать. Времени у меня на запись не так много, потому что тоже по делам надо уходить. Кстати, давайте проверим, тут прям все так реализовано или нет? Нет, тут так еще не реализовано. Надо будет на монтаже убрать этот весь кашель. Хотя это я не смогу, потому что я только начинающий ютубер. Не понял. Короче, какая-то фигня случилась. У меня зависли эти. Блин. Запись уже произошла, все, что нужно. Ладно. Так, я вернулся. У меня, как всегда, ничего не отлагало. Я как понял, тут граница. Так. Я всего лишь 6 pumpkin seeds. Это очень мало, но они стоят недешево. Так, давайте тогда их тут посадим. О, они стоят. Ну, всего 3 не хватает. Надо потом это все на монтаже быстро подправить. Так. Конечно, вам лень смотреть это все, да. Но чтобы это все смонтировать, выходит очень много времени, а я пытаюсь сделать для вас очень быстро все. Да, я монтирую, представляете. Так, давайте осмотрим свою локацию. Я так и не посмотрел, что за локация. Так, я как понял, вот эти вот красные ягодки, это очень хорошие ягодки. Хайкью, телефон. Тут у меня котя. Сейчас. Не идет что. Так, телепорт home. Так, ну я почти, у меня почти все выросло, кстати. Посмотрите, это прям делали все по кубикам. То есть вот смотрите, вот кубик. Это ж сколько времени ушло, чтобы вот каждый кубик вот так вот просчитать, вот прям вообще прям. Вот посмотрите, просто вот кубик в кубик просто. Ладно, я думаю, сейчас оно все вырастет, и мы будем заканчивать это видео. Ну, я думаю, просто YouTube просто не разрешает такие еще большие видео выкладывать. Ладно. Я, наверное, вне записи еще чуть-чуть поиграю. Давай тыковку выращай. Я хочу посмотреть, сколько у меня денег будет, когда я типа. Кстати, я один на серваке. Так, сразу золотую дали. Сейчас посмотрим. 300, ничего. Нет, это очень хорошо по именам. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем до свидания.